Ведь парк не пуст, верно? Вы так думаете. Разум ищет привычные объяснения. Ветер, случайный прохожий, что идет за вашей спиной. Но есть что-то еще, что-то неуловимое в этом звуке, словно он слишком близко, слишком точно. Попробуйте прислушаться, закройте глаза, почувствуйте, как воздух становится острее, как тишина вокруг вас сгущается. Шаги ваших ботинок по гравию или, может быть, по старому асфальту звучат теперь слишком громко. Чувствуете холод? Он поднимается изнутри, не от ветра. И вот оно снова, свист, теперь чуть отчетливее, тонкий, как лезвие. Он не доносится сзади, он будто звучит в вас, под кожей, почти дышит там. Вы пытаетесь обернуться, медленно или резко. Что-то внутри заставляет вас колебаться. Страх или любопытство? Вы смотрите. Тьма. Лишь очертания деревьев, танцующие в свете далеких фонарей. Тени двигаются против света, или вам так кажется? Там никого нет. Пусто. Только вы. И этот свист, который теперь стал частью вашей тишины. Неужели это просто эхо? Эхо чьих-то давних шагов? Или эхо чего-то, что вы когда-то слышали, но забыли? Оно шепчет: «Ты не один». Но это не утешение, правда? Это предупреждение или приглашение. Вы делаете шаг, еще один. Свист не исчезает. Он остается с вами, проходит сквозь вас, и вы начинаете понимать, что парк не просто пуст, он ждет, и, возможно, ждет именно вас. Спите спокойно, если сможете. И вот он снова. Тот самый звук. Вы слышите? Или лишь чувствуете его возвращение под кожей? Он был там, ждал, прятался в густой тени старых вязов. А теперь ближе, отчетливее. Это уже не просто свист, не случайный выдох ночного воздуха, что просочился сквозь редкие листья. Нет, это мелодия, простая, повторяющаяся. Или вам так кажется? Ваш разум. Он пытается найти в ней узор, привычную логику, знакомый ритм, что мог бы успокоить. Но там нет логики, знакомой вам. Есть только повторение или обещание повторения. Вы ускоряете шаг, чувствуете, как сердце бьется чаще, как кровь стучит в висках, заглушая мир. И что? Свист. Он тоже ускоряется, подстраивается. Он дышит под вашей кожей, подстраиваясь под каждый удар сердца. Вы замираете, пытаясь обмануть его, пытаясь слиться с тишиной. И свист, он замирает вместе с вами. Полная тишина, лишь стук вашей крови в ушах. И этот холод, он поднимается, медленно, изнутри, пробегает по позвоночнику, как тонкие невидимые пальцы. Вы чувствуете его? Как оно скользит под кожей. Это не эхо, нет, не случайность. Оно реагирует на вас, на ваш страх. Оно знает ваш ритм, ваши паузы, знает, когда вы дышите, когда задержали дыхание. Оно существует не просто в парке, оно существует для вас, понимаете? Оно не хочет пугать, пока. Не с той целью оно следует. Оно хочет привлечь ваше внимание, всего лишь. И это ведь гораздо страшнее, чем внезапный крик, не так ли? Шаг, еще шаг, и вдруг деревья. Они словно ожили, смыкаются над головой, плотнее. Знаете, как городская подсветка. Она была такой уверенной, такой привычной. Теперь она растворяется, уходит, поглощается, оставляя лишь островки тьмы, глубокой, вязкой. И вы ступаете в нее, невольно, шаг за шагом. И вот тогда он становится отчетливым. Этот свист, он не просто фон, он движется за вами. Вы чувствуете его спиной. Помните это ощущение, когда кто-то смотрит,
Вот так, только без глаз. Он не спешит. Медленно, ритмично, шаг за шагом. И вы понимаете, он не отстает и не приближается. Всегда на том же самом расстоянии. Как будто вы идете в паре, а он – ваша тень. Но тень, что движется против света. Удивительное зрелище, не правда ли, если бы вы могли его увидеть? Но вы чувствуете его присутствие не глазами, кожей, каждым волоском. Помните, этот холод, он не от ветра, не от ночной прохлады, нет. Он поднимается изнутри или просто там, между лопатками, пробирает, заставляет сжаться. От него не спастись, он не снаружи, он внутри. И вы пытаетесь обернуться медленно, очень медленно, словно боитесь спугнуть, или резко, вдруг, чтобы поймать, застать врасплох. Но там лишь она. Густая, непроглядная чернота, непроницаемая, поглощающая. И сквозь эту тьму только свист. Он, кажется, едва мерцает в этой бездне, как далекий холодный огонек. Или как чужой немигающий взгляд. Вы чувствуете, что на вас смотрят. Не просто чувствуете, вы знаете. Каждый ваш нерв, каждый ваш вздох, каждый крошечный невольный жест. Все под наблюдением. Оно дышит. Не где-то рядом, под вашей кожей. И это не ваше дыхание, нет. Оно чужое, глубокое, неумолимое. Его ритм, кажется, синхронизируется с вашим собственным. И вдруг, в этом свисте, в его монотонности, вы начинаете слышать. Не просто звук, что-то личное, очень личное. Это не игра ветра, не обман слуха, не случайность. Это послание. Представьте, кто-то свистит. Вам, именно вам. Но кто же его отправил? И что оно хочет вам сказать? Подумайте об этом, когда услышите его снова. Теперь свист стал чем-то большим. Он обволакивал, заполнял собой каждый микрон пространства. Вы его слышали? Как он давил? Он вытеснял все. Шум крови в ушах, он просто исчез. Ему не осталось места. Другие звуки парка? Шорох листьев, далекий скрип ветвей, даже ваш собственный вдох. Все это растворилось, словно их никогда и не было. Остался только он, чистый, пронзительный, безупречный в своей настойчивости. И вы понимали, что он звучит не просто снаружи. Нет, он проник, вибрировал в костях, отдавался в черепе. Вы чувствовали его под кожей, словно он дышал внутри вас, разрывал мысли, дробил спокойствие на мелкие, бесполезные осколки. Привычная тишина в голове, она была разорвана, натянута до предела. И тогда наступает ясность. Холодная, как утренний туман, но пронзительная. Это не человек. Нет, это не животное, заблудившееся в ночной чаще. Это нечто. Нечто, что не должно существовать в вашем мире. Оно невидимо, но не потому, что прячется. У него просто нет формы. Вы понимаете? Оно не имеет контуров, не отбрасывает тени. Это чистая воля, чистая энергия, сгусток намерения, облеченный в звук. И оно вас нашло. Оно вас выбрало. Из всех, кто мог пройти этой тропой, оно выбрало именно вас. Иногда я думаю, может, оно хочет поиграть? Или просто желает быть услышанным? Ведь оно звучит громко, отчетливо, и вы уже не можете не слышать. Это знание давит, тяжелее воздуха, как безвоздушное пространство. И ваша реальность, она трещит. Слышите? По швам. Каждый шорох, каждая тень, теперь все изменилось. И вот он исчезает. Так же внезапно, как и появился. Ни шороха, ни вздоха. Только воздух, что был плотным, вдруг стал разреженным, пустым. И тишина. Она возвращается. Но это не та тишина, что была в начале пути, помните?
Та была легкой, предвкушающей. Она другая, тяжелая, полная. Она пропитана тем, что вы только что пережили, каждой нотой свиста, каждым порывом холодного ветра, что касался кожи. Вы вышли из парка. Вы дома, да? Свет горит, чайник закипает, привычные звуки. Но холод между лопатками, он остался. Мелодия свиста, кажется, навсегда впечаталась в память. Звучит ли она сейчас в самой глубине сознания? Или это лишь эхо? Не отличить, правда? Вы не увидели ничего, не так ли? Ни лица, ни силуэта, но вы поняли слишком многое. Поняли, что существуют вещи, которые не просто прячутся в тени, они являются тенью. Они дышат под кожей ночи, растворяются в ее чернилах. Холод поднимается изнутри, когда осознаешь это. Ночь способна на такие откровения, после которых день никогда не будет прежним. Он будет лишь слабым отголоском той черноты, что вы теперь несете в себе. Самое страшное не то, что ты увидел, а то, что ты понял. И с этим пониманием жить вам. Спите спокойно, если сможете.